Машина 2017 года, на дворе 2025. Hyundai Creta, 2 литра. Рулевая тяга. Слева по ходу. Бьет. Взял на замену тягу CTR. Вот ее фамилия. Взял такой ключ, съемник. Вот его фамилия. TRW12. Сейчас нужно смотреть, на каком расстоянии сидит наконечник, чтобы на таком же расстоянии его закрутить на нашу новую тягу. Снимаем пыльник. Пыльник взял тоже новый. Хотя этот вроде тоже ничего, ну раз уж полез. Хомуты взял обычные, червячные такие, Норма фирма. Сейчас главная задача открутить вот этим ключом. Снимаем наконечник, подкидываем ключ и полдюймовыми удлинителями пытаемся ее свинтить. Это главная задача. Насколько я знаю, на штоке рулевой рейки должна быть какая-то выемка под ключ, но подлезу я туда или нет, не снимая поддоны все эти, неизвестно. Пробуем открутить. Чтобы легче было снять наконечник, поставил его на место, зафиксировал. Здесь поддонкратил, чуть-чуть не поддонкратил, а сделал упор донкратом на тягу, чтобы когда откручивать эту гайку, расконтровывать ее ключом на 22 вниз, не было давления на шток рулевой рейки. То есть здесь у нас фиксация, здесь фиксация, и она открутилась довольно легко. То есть без трубы ключом можно. Здесь потом держим ключиком на 13 и выкручиваем наконечник. Нужно запомнить, сколько витков было, чтобы при установке новой тяги это расстояние до наконечника оно было одинаковым, чтобы у нас развал схождения колес не изменился. Сняли пыльник, с этой стороны хомут простой, его было легко снять, а к этому нужно подлезть аккуратно отверткой, проворачивать его, отгибать. Вот так выглядит с завода наша тяга. Вот ее разбила, да, на 110 тысячах. Сейчас будем пробовать ее снимать хитрым ключом. Вот такую конструкцию собрали, чтобы были упоры, чтобы не гнуть лишний раз шток рулевой рейки. И первые две попытки мы делали ударным инструментом, но показалось, что он не берет. Он соскакивает, потому что сам ключ прыгает. Но, может быть, именно им и сорвали, потому что трубой потом, 1,5-метровой, уже легко пошло. Изгибов не было больших. Откручиваем. В интернете велись споры насчет фиксации. Видно, что с завода здесь был фиксатор резьбы зелененький. То есть, когда будем садить, посадим тоже на фиксатор. Новую тягу установили. Рулевой наконечник, считал, закручивался на 14,5 витков. Длина этой тяги и старой одинаковая. Хотя здесь количество витков на CTR, оно больше. И сейчас главное долезть до хомута дальнего под пыльник. Не забыть заложить смазку, которая идет в комплекте. Я так понял, вот сюда и надо бум-бум намазать, она потом сама здесь уже размажется куда надо. После того, как нанес смазку из комплекта и зацепил хомут нормовский, дальний, причем вот так, потому что пыльник натягивается в этом положении рулевой, я зафиксировал хомут в таком положении, а уже закручивать его я буду отсюда, причем вот он, вот, используя вот эти удлинители. Ну, то есть это вполне реально даже в одного сделать. Все, здесь пыльник завязали, количество витков посчитано, наконечник очищен от старой смазки, вот для шрусов хорошая смазочка. Сейчас пыльничек, фиксируем наконечник, затягиваем контргайку и собираем колесико.